И смотрите, какой камин. По бокам ставятся какие-то водные паки. И он даже дает дым. Интересно, сколько такой стоит? И где его можно купить? Кто знает, какая это модель, ребят? Напишите, пожалуйста. Сильно хочу себе этот камин. Дым, видите, как, смотрите. Ну, это обычный электрический. Напишите эту модель, кто знает, что это за камин, как их выбирать. Я знаю, что вставляются водные две по бокам пака. И они как бы при нагревании дают такой дым. Все, жду от вас информации, ребят, пожалуйста. Очень надо эта информация. Хочу купить камин, прям вообще. Все, ребят, ставим лайки, подписываемся. Жду ваших комментариев под этим видео.